При включении кондиционера появляется стук. Но стук происходит только при обдуве вперед, то есть на человека. Если включить также обдув в ноги, стук прекращается. Если включить на стекло, также стука нету. Получается, стук только идет, когда обдув идет на человека. Включаем низ, стук прекращается. Отключаем низ, стук идет. Также и на стекло.